Народ, всем привет! Сегодня хочу поделиться очень интересной особенностью поиска стука в ходовке. Значит, расскажу немножко предысторию, чтобы вы поняли, в чем проблема. Значит, машина Opel Vectra, передний привод, стук в передней подвеске отчетливо слышно в районе водительского переднего колеса. Значит, расскажу, где искал. Расскажу по порядку, чтобы вы поняли, что проблема может быть серьезная. Вот, где искать, вот, и где нашел. Покажу все как положено. Значит, начнем. Характерный стук. Стук имеет такое отражение, как будто что-то металлическое стучит по металлической, как будто шайба стойки стабилизатора. Кто понимает, о чем я говорю, есть стойка стабилизатора, то есть длинная палка железная вот здесь, и стоечки стабилизатора. Проушина с болтиком, и снизу есть шайба упорная через резинку. Значит, проверил я стойки стабилизатора. Отлично. Проверил рычаг, потому что сайлентблоки могут быть разбиты до такой степени. Нижний рычаг проверил, могут быть разбиты и может быть издавать звон. Ничего нет. Хорошо. Посмотрел на стойку. Вверх. Гайка. Все нормально. Посмотрел на низ стойки. Все нормально. Посмотрел на суппорта. Колодки бывают там стучат, звенят. Пружины. Ненормально. Посмотрел на ступичный подшипник люфт. Все хорошо. Проверил шаровую. Здесь в Макферсона только нижняя шаровая. Отлично. Проверил рулевую тягу от рейки вот здесь, в верхней части. Тоже все отлично. Здесь у меня родные диски и колпак такой вставляется. Короче, вот это где болты, вот колесные. Там накрывной колпак и закручивается. Думал, там звенит. Нет, не звенит. Отчетливо слышно звук на ямах, таких более-менее средних, как будто металл лупит об металл. Все, что искал, ничего не могу найти. Думал уже ехать на стенд. Вибростенд, чтобы узнать, что ж там калатает. Потому что перерыли все, что возможно. То есть в подвеске уже нечего искать. И что вы думаете? Опять пересматривая все. Вот. Ну, как известно, кто ищет, тот найдет. Я нашел очень интересную причину. Значит, покажу вам наглядно, чтобы вы увидели. Вот я просто в книге, не на машине, а в книге вам покажу. Значит, стойка. Стойка стабилизатора. Она вот получается... еще может стучать верхняя гайка. Сейчас на свете покажу. Бывает, отваливается вот здесь зажимная гайка, а сверху приварная, ну, типа под ключ. Она бывает отстает и звенит об стойку. Тоже все нормально. Значит, искал и нашел очень интересную причину. Вот стойка у нас, это верх стойки. Вот так она стоит. Вот это нижняя чашка. В нижней чашке, вот, ну пружина есть, все нормально. В нижней чашке лежал кусок витка пружины. И при том звон, ну как видно, вот давно уже, то есть ржавое место давно, она давно звенела и давно не могли найти. Что они искали, ничего не могли найти. Так вот, вот этот виток у нас, пружины, лежал в этой нижней чашке стойки стабилизатора. И его не было видно. И при средних ямах он просто подпрыгивал. А так как пружина обломана, как бы более внутренняя часть, наружная часть закрыла это все дело, вот, и ее просто не было видно. Вот такой вот случай. Кому пригодится. Перерыли все, что только могли. Вот. А причина интересная. Облом вот, самой витка пружины. И она там лежит на мелких кочках, потому что тяжелая, не звенит. Только начинаются такие более-менее хорошие кочки, оно издает звук вот такой. Слышите? Только это звонкий, ну, практически такой звук. Вот такой. Вот. Вот так оно звенит. Вот такой звук. Кому интересно, потому что лето, весна,
ремонтируем машины, ищем, ну, готовим к следующему сезону, устраняем ходовку, люфты, все смотрим, меняем резину. Кому понравилось и пригодилось, ставим лайк, подписываемся. Всем пока, удачи на дорогах.